오늘은 그 산업인의 실제 파수망대 이런 제목이지만 또 우리 여전도회를 위한 말씀으로 또 여전도의 실제 파수망대 이렇게 말씀을 받으셔도 되겠습니다. И во втором служении тема «Сторожевая башня бизнесмена», но я желаю, чтобы сегодня все, весь женский пол, который сегодня присутствует здесь, приняли это слово как свое. 그 파수망대라는 단어는 성경에 나오는 말이지만 우리가 이제 흔히 쓰는 말은 그 초병이 이렇게 그 적진을 지키는 그런 초소를 말할 때 이 파수망대다 이렇게 말할 수 있는 겁니다. И по нашим языким словам «сторожевая башня» мы говорим тогда, когда с этой башни светит свет, чтобы всегда наблюдать за всем. 그래서 옛날에 그런 말이 있어요. 그 전쟁을 하다 보면 뭐 전쟁 이길 수도 있고 질 수도 있고 하는 그 지휘관은 용서를 받을 수 있지만 경계에서 무너진 지휘관은 용서받을 수가 없다 이런 말이 있었어요. И давно говорили, что человек, который проиграл на поле войны, его уже нельзя простить. 그러니까 전쟁도 하기 전에 이제 그 적이 어떻게 오는지 이런 거 준비하지 못했다 무너지면 그야말로 이건 너무 억울한 일이니까 그거는 늘 24 깨어서 잘 지켜야 된다 이런 말이겠죠. Говорится о том, что до начала этой войны этот человек, который должен пойти на эту поле, должен заранее подготовиться. 저도 굉장히 오래전에 그 이제 군대 생활을 할 때 저기 전방에서 했습니다. 저도. И давно, когда я находился в армии, я тоже служил на высоте, 그러니까 на башне. 굉장히 겨울 되면 엄청 추웠어요. И зимой было очень холодно. 그래서 그 뭐 그때 내무반은 그 여러 명이 함께 모여서 이렇게 있고 그 불은 석탄을 이렇게 막 조개탄처럼 막 흙으로 물로 이렇게 개가지고 동글동글하게 만들어서 이제 넣고서 불 붙여가지고 그렇게 하는 그런 식으로 해서 생활을 했어요. И давно, когда я был в казарме, было зимой очень холодно, и из глины мы его как бы делали, зажигали огонь. 이제 겨울이 되면 말도 못하게 이제 춥죠. Потому что зимой очень холодно. 그러니까 막 옷을 얼마나 끼워 입는지 이게 막 2개, 3개, 4개 막 이렇게 입다 보니까 걷는 게 사람이 이렇게 걷는 것보다는 이렇게 어그적 걷듯이 이렇게 걷게 됩니다. И так как было очень холодно, мы одевали по 4 слоя одежды, и было неудобно ходить даже. 그러다 이제 쓰러지면 혼자 못 일어나요. 다른 누가 이렇게 일으켜줘야 일어납니다. И если этот человек, идя, споткнется, упадет, он сам не сможет встать, кто-то должен его за руку взять и поднять его. 그 옷을 그렇게 입을 때가 언제냐? 밤에 초병으로 보초소로 갈 때 그렇게 입어요. И когда мы так одевали одежду плотно, когда мы ночью шли чтобы сторожить. 아마 그때 온도가 뭐 영하 18도 또는 20도 이렇게 내려가는 겨울일 겁니다. Мне кажется, в то время было где-то около минус 18 и 20 градусов. 근데 이 망대는 어디에 있냐면 꼭 산 위에 중턱 이런 데 있어요. И эта башня, она находилась, получается, где горы. 그러니까 적이 오는 위치를 잘 보여야 되니까 높은 데 있습니다. 그러니까 바람이 보통 센 게 아니에요. И эта башня находилась на высоте, чтобы увидеть, есть ли там враги или нет, ради этого. И там был также сильный ветер. 그리고 초병 있는 데는 칸막이가 없습니다. 왜냐하면 소리를 들어야 되니까. 그래서 칸막이가 없이 다 사면이 다 트여 있는 데서 서서 이렇게 보는 거예요. И в этой башне мы на высоте стояли, там даже не было зеркал, ничего, было пусто. 겨울에는 이제 눈 소리를 들어야 되고요. 또 눈이 하얘니까 하얀 옷을 입고 움직이는 거를 다 봐야 되니까 졸면 안 되죠. 그렇게 해서 밤에 1시간씩 이제 돌아가면서 24를 계속 지키는 겁니다. 1시간씩 또 다른 사람이 올라오면 교대하고 그래서 밤을 새는 거죠. 이렇게 계속. И в течение часа каждые солдаты всегда менялись по времени и, получается, сторожили на башне место. 낮에는 내내 눈 치우고 뭐 그러다가 밤에 이제 또 그 보초 쓰는 거예요. 그러니까 밤 2시나 3시에 걸리거나 3시에 4시 걸리면은 정말 난리 나는 거예요. Днем мы убирали снег, а ночью мы шли на эту башню и сторожили, получается. 한참 자고 있는데 깹니다. И мы ночью, около 2-3 часов ночи мы спим, но нас будет. 처음에 이렇게 깹니다. 무슨 일병 이렇게 그렇게 일어나 그렇게 합니다. И вначале, когда нас поднимают, называют наши числа, имена. 근데 그 소리 듣고 일어나는 사람 하나도 없어요. Но нет ни одного человека, который бы просыпался на это слово. 그러면 이 철모를 갖다가 머리를 탁 쳐버립니다. И так как солдаты не просыпаются, начали бить по голове. 다 도로 쪽, 복도 쪽으로 머리를 다 대고 있으니까 딱 철모로 그 깨우는 사람이 딱 하면서 머리를 탁 쳐가지고 아무개 일병 딱 치면 머리에 그냥 불이 번쩍 나면서
벌떡 일어나면서 간등성명 되죠. 뭐 일병도가 이렇게 딱 일어나죠. И человек, который будет, получается, люди не просыпаются просто по имени, а нужно их специально бить, чтобы просыпались. 그러면 이제 그 추운 사람이 있으니까 그 사람이 빨리 들어와야 되잖아요. 그러니까 5분 안에 빨리 옷 입고 그냥 가는 겁니다. 왜냐하면 늦게 하면 그 사람은 더 우리를 더 기다리니까 그게 시간을 서로 정확하게 맞춰줘야 돼요. 그 사람이 너무 이제 추우니까 И в 그래서 течение 올라가는 거죠. 5 минут нам нужно было побыстрее поменяться местами, потому что человек, который на улице ждет, уже закончил свою службу, он должен вернуться побыстрее. 그래서 군대 생활에서 제일 고통스러운 건 잠을 잘 수가 없었다는 거예요. И самое страдательное в армии это то, что мы не могли спать столько, как 그러니까 хотели. 같은 틈만 나면 어디서 자는 겁니다. 그냥 낮에 그냥. И как у нас появлялись время, мы всегда засыпали. 그러니까 일 시키면 다 삽 들고서 이렇게 눈 치다가 다 서서 자요. 그리고 И днем, когда убирали снег, мы просто стоя засыпали. 얼마나 잠이 그렇게 쏟아지는지. И насколько мы тогда хотели спать сильно. 제대할 때 꿈이 그겁니다. 빨리 제대 집에 가서 내가 며칠이고 잠자겠다 이런 마음으로 이제 저녁에 나를 꼽는 거죠. И мечта у солдат была такая, что когда они демобилизируются, то у них мечта, чтобы дома спать по несколько дней, не 왜 그렇게 просыпаясь. 하죠? Почему так? 만약에 그곳으로 적이 들어와서 뚫리면 이제 우리 후방은 다 무너지는 겁니다. Потому что если сторожевая башня, мы не будем сторожить правильно, то наши враги, они, получается, 그러니까 завоюют нас. 아무튼 하여튼 아무리 졸려도 또 잘 수도 없어요. 뭐 바람 때문에 잠도 안 오고 그냥. 그래서 밤새 이렇게 총을 들고 이제 적이 오는지를 보고 서 있어야 되는 거죠. И получается, даже если мы хотели спать, посреди ночи, посреди холода, мы стояли с автоматом, и чтобы смотрели вниз, чтобы не было врага. 그게 파수망대입니다. И это и есть сторожевая башня. 그 파수망대를 하지 않으면 우리 후방은 다 무너지는 거예요. А если не будет вот этой сторожевой башни, то все, что сзади нас, все разрушится. 우리 노래가 있었습니다. И у нас была там такая песня. 우리가 이렇게 자지 않고 보초를 서야 우리의 고향에 계신 부모님과 나의 애인이 행복하게 지낸다. 뭐 이런 노래를 불러가면서 И мы пели такую песню, если мы не будем засыпать и правильно делать свою работу, то наши родители и моя возлюбленная, которые на моем родном месте, они будут счастливы. 여러분이 이 시대의 파수망대예요. И вы являетесь в эту эпоху сторожевыми башнями. 여러분이 깨서 이 악한 시대를 막는 일을 하지 않으면 이제 다 무너지는 건다고 봐야 돼요. И если вы не будете бодрствовать и не остановите все бедствия в этой эпохе, то вы можете узнать, что все, что сзади вас, все разрушится когда-то. 한 사람이라도 제대로 영적인 눈을 뜨고 있으면 다 사는 겁니다. Все будут жить, даже если один человек правильно открытыми духовными глазами будет стоять. 원래 이 파수망대라는 것은요, 이게 굉장히 간격이 이렇게 띄엄띄엄 있어요. 이렇게 띄엄띄엄. Сторожевая башня обычно она имеет, получается, разницу. 이렇게 시야로 볼 수 있는 범위 간격으로 이제 간격을 놓는 거죠, 이렇게. И сторожевые башни строят на тех местах, определенных местах, чтобы можно было смотреть в округе. 내가 볼 수 있는 그 위치는 다 내 책임하에 있는 거라고 봐야 돼요. И то, что рядом сейчас с вами находится, это все под вашу ответственность. 그렇다면 여러분이 있는 그 현장은 다 여러분 책임입니다. Получается, все ваши места действий, в которых вы находитесь, вы ответственны за это. 여러분이 매일 졸고 있고 자고 있으면 큰일 납니다. Если вы каждый день будете засыпать и лениться, то проблемы 그래서 будут. 24 기도하라는 거예요. Поэтому, говорится, нужно 24 часа молиться. 그게 우리가 이 시대를 향해서 해야 할 일입니다. И это и есть наша работа, которую мы должны выполнить в эту эпоху. 우리는 어떤 영적 총을 가지고 무기를 가지고 있겠습니까? И какое мы оружие имеем? 말씀이란 무기를 가지고 지금 지키는 거죠. Мы имеем оружие как Божие Слово и должны охранять. 기도라는 무기로 지키는 겁니다. И нужно охранять с таким оружием, как молитва. 이때 이제 하나님께서 힘을 주고 이제 이 시대를 살리게 되는 것이죠. И в это время Бог будет вам давать силу, и вы будете спасать этот мир. 우리가 한 사람이라도 그 눈을 뜬 사람만 있으면 되는 거예요. Достаточно, когда один человек будет стоять там. 그러니까 이드로 라합 이런 사람이 출애굽 시대에 그 눈 뜬 사람들이에요. И что Рааф и Иодор, те люди, которые открыли эти глаза во время исхода. 한나, 이세 이들이 그 블레셋 시대에 눈 뜬 사람들이에요. И что Анна и Иисей, которые открыли эти глаза. 오바다가 그 눈을 뜬 사람이고요. И даже Авди открыл глаза свои. 포로 시대엔 다니엘과 세 친구와 에스더 같은 사람이 눈을 뜬 사람이에요. И также Даниил и 3 его друзей, и также Исфир открыли глаза во времена эпохи плена. 로마서 16장의 사람들이 그 눈을 뜬 사람들이었다라는 거예요. И также от римлянам в 14 главе русской Библии говорится, те люди, которые открыли глаза. 자, 그렇다면 이제 우리는 어떠한 자세를 가지고 이 파수망대, 영적 파수망대를
지킬 것인가, 이거를 감당할 것인가 하는 거예요. И говорит, если так, то как мы должны охранять эту сторожевую башню? 중요한 건 그 사람이 중요합니다. Важен один человек. 그죠? 누가 지키느냐는 거거든요. Говорится, кто будет охранять? 정말 사명감이 있고 언약 잡은 사람이 지켜야 되겠죠. Должен сторожить, охранять тот человек, который имеет действительно миссию. 그러려면 이 사람이 많은 걸 생각해야 돼요. И этот человек должен задуматься о многом. 우리가 이렇게 군대에 있다 보면 적군을 구분하는 거 이런 거 계속 교육하거든요. И когда мы находимся в армии, мы всегда обучаемся, как нужно стоять перед врагами. 비행기도 우리나라 비행기하고 북한 비행기가 다르기 때문에 그 비행기 모양 이런 거 계속 공부합니다. И также, так как самолеты Северной Кореи от нашего отличаются, поэтому наши солдаты всегда изучают ее. 총소리도 달라요. И даже автоматы тоже разные. 우리나라 군인이 쏘는 총소리하고 북한 총소리가 다르게 그 소리도 계속 들려주면서 그 구분해내는 걸 연습 계속 시킵니다. И нашим солдатам в армии учат именно знать звуки автомата Северной Кореи, они отличаются от наших. 저는 지금은 막 잊어버렸지만 그때는 비행기 종류 다 그래서 그 시험 봅니다. 그래서 이게 이 비행기가 어떤 비행기냐 막 찾아내라. 아이고 그거 맞으면 또 틀리면 운동장을 막 10바퀴 돌리고 막 그러니까 막 그거 비행기 구분하는 거 하는 거예요. 막 이렇게. Я, конечно, сейчас уже не помню, но когда я был в армии, я даже изучала эти самолеты ихние, какие они должны быть. 탱크도 다 다르니까 이 탱크 저 탱크 막 이게 어떤 탱크인지 구분해야 됩니다. 그런 공부를 그때 했거든요. И танки тоже так как разные, поэтому нам нужно было учить ихние танки, какие они, и нужно было уметь различать. 그래서 파수망대하는 우리 성도가 그 구분할 수 있어야 돼요. И поэтому человек, который находится на сторожевом башне, он должен уметь различать. 지금 여러분 이 유목사님 계속 3단체 얘기하는데 이 3단체 구분하는 능력이 있어야 돼요. И пастор Игванцев в последнее время говорит о 3 организациях, вы должны уметь различать это. 종교를 구분하는 눈이 있어야 돼요. И у вас должны быть глаза, чтобы различали религию. 흑암이 어떻게 공격하는지 그걸 다 알고 있어야 돼요. И вам нужно также знать, как же силы тьмы они атакуют. 그래서 넓이, 높이, 깊이라는 이거를 우리가 많이 알고 있어야 된다는 거예요. И поэтому нам необходимо знать о высоте, о том, что как глубоко. 사단은요 디테일의 천재입니다. Потому что сатана он очень аккуратный. 사단은 굉장히 섬세하고 예민하게 파고 들어오는 거거든요. Потому что сатана, он именно постепенно, медленно подходит. 우리가 하다가 사단한테 당할 수 있어요. Потому что если мы не откроем свои глаза, мы можем проиграть. 그러니까 이런 걸 구분하지 못하면요, 진짜 영적 문제 뭐 팍팍 쓰러집니다. А если мы не будем уметь различать, то духовные проблемы, они постоянно будут. 사람들이 막 봉사 이런 거 되게 좋은 거거든요. 그 봉사 때문에 거기에 막 감동해가지고 그 신앙이 이상해지는 사람도 많습니다. Конечно, волонтерство это хорошо, но очень много людей, которые впадают в это. 막 신비 이런 거 막 하면 사람들 팍팍 무너져요. 막 뭐 본다, 방언한다, 막 그러면 와. 그게 이제 그 구분하는 능력이 없어서 그런 거예요. И даже молиться на ином языке или заниматься какими-то мистическими явлениями, это тоже, в конце концов, неправильно. 그 제가 이제 이번에 그 원로 목사님 취임하는 그것에 이제 메시지를 제가 하게 돼 있는데 그 목사님이 한신대 출신입니다. И я на этот раз еду на проповедь одного пастора. 한신대가 한국신학대학교의 줄임말이거든요. 그게 수원에 있어요. И этот пастор закончил, получается, в нашей стране хорошую теологию. 그게 이제 기독교 장로의 그 교단에 있는 신학교입니다. И это именно духовная семинария, теология, где находится внутри пресвитерии. 내가 이제 그 학교에 대해서 좀 내가 잘 알거든요. И я знаю очень хорошо об этой школе. 우리 제 고등학교 가장 친한 친구가 거기 신학교를 나왔기 때문에. Потому что мой очень самый лучший друг тоже отучился в этой школе. 지금도 목회를 해요. И сейчас он тоже занимается пасторством 인천에서. в Инчоне. 근데 그 교회를 한 번 내가 가서 깜짝 놀랐어요. Но один раз я побывал у них и удивился. 교회 안에서 성도들이 다 담배 피워요. Внутри церкви все верующие курят. 그 교회 뒤에다가 저기 흡연실을 딱 우리는 이렇게 유아실인데 그 교회는 흡연실을 만들어 놨더라니까. И у нас в зале сейчас сзади стоит детская комната, а у них была курилка. 나는 문화 충격이었어요. 가가지고 야, И 이게 для меня 도대체 это был 이런 걸 культурный 왜 шок. 만들었어 그랬겠어요. И я спросил, зачем они это построили? 그만큼 뭐 아주 그냥 이 틀을 다 깨버린 교회예요. И это церковь, которые разрушили все рамки. 근데 그 친구하고 얘기하면서 내가 깜짝 놀란 게 하나 있어요. И я очень удивился, когда разговаривал с этим другом. 왜냐하면 이제 그때는 내가 이 복음을 잘 모를 때니까 그래 했지만 시간 지나니까 이건 굉장히 심각한 문제인 걸 이제 알게 된 거죠. Конечно, тогда я не очень хорошо понимаю об Евангелии и реагировал не так уж остро, но после этого я начал думать так, что это проблема 그 большая. 교단에서는요
그 기독론이 없어요. 그리스도론이 없어. И в этой организации, в христианстве, у них там и нету Христа. 왜냐하면요, 민중이 곧 그리스도라고 하기 때문에 그래요. Почему? Потому что они считают, что люди являются Христом. 그게 이제 흔히 민중신학이라는 거거든. И это неправильная такая теология. 일반 민중이 그게 곧 그리스도를 상징한다라는 거야. Они думают, что просто люди являются Христом. 그럼 우리가 말하는 그리스도는 사라진 거예요. Но получается, тогда Христос, о котором мы говорим, он 근데 исчез. 그걸 완전히 신봉하고 있는 거예요, 그 사람들이. И эти люди, они как бы стоят на этом. 듣고 보면 그럴듯합니다. Когда мы слушаем, вроде бы так и есть. 고통당하는 어려운 사람, 뭐 그 과부, 뭐 이 사람들이 그리스도가 나타난 거예요. 그 형태로 나타났다. 이런 주장이니까요. Они думают, что все вдовы или все, которые страдают, все дети, они являются Христом. 이런 거 구분하는 영역이 없잖아요. 그럼 그게 다 거기 빠져들어가 버려요. И так как у них нету глаз, которые умели бы различать это, поэтому они впадают в такие места. 여러분이 복음의 눈으로 높이, 깊이, 넓이 알아야 됩니다. И вы евангельским взглядом должны уметь видеть высоко, широко и глубоко. 우리 그 중대원 하죠. 중대원, 중지자 대학원. 그거 굉장히 중요한 거예요. И то, что раз в месяц вы слушаете также духовную семинарию, это очень важно. 그게 여러분 성도님들에게요. 가장 기본적인 신학적인 그 높이, 높이, 깊이를 알려주는 현장이에요. Потому что это место действия, через которое вы познаете высоко, широко и глубоко. 그거 굉장히 중요한 거겁니다. 그런 거를 참석 안 하면요. 사실은 의외로 아주 디테일하게 사단이 공격할 때 그걸 막아낼 힘이 없어요. И если вы не будете участвовать в этом, когда сатана будет атаковать вас, у вас не будет сил преодолеть это. 그리고 여러분 과거, 현재, 미래를 보는 시간표가 있어야 돼요. И у вас также должно быть расписание, видеть прошлое, настоящее, будущее. 사단이 과거는 어떻게 공격했고 지금 어떻게 공격할 것이며 미래는 어떻게 공격할 것 이걸 알고 있어야 돼요. Вы должны заранее знать, сатана как атаковал в прошлом, в настоящем и как будет атаковать в будущем. 여러분 이 사단의 역사가요. 사람들이 그 과거에 어떤 상처가 있거나 어떤 문제가 있으면요. 이게 올바로 보는 눈이 없거든요. И действие сатаны, когда у людей происходят проблемы, у них нет глаз, которые правильно видят. 그리고 사단이 과거에 공격했던 방법이 지금 똑같이 한다고 하는 보장도 없어요. И даже нет гарантии, что сатана будет в настоящем времени так же атаковать, как и в прошлом. 그러니까 이런 눈이 없으면요. 이 영적으로 이것을 막아낼 힘이 없다니까요. И поэтому, если не будет глаз видеть это, то и не будет сил, чтобы преодолеть. 그래서 우리가 현재의 상태를 영적으로 보는 분석하고 분별할 수 있는 눈이 열리려면 열심히 말씀에 깊이 집중해야 됩니다. И чтобы у вас открылись эти духовные глаза, вы должны глубоко войти в Божье Слово. 정말 이 주일 예배, 수요 예배, 금요기도 이런 예배들이 다 굉장히 중요하고요. 특히 핵심 굉장히 중요합니다. И поэтому средальное богослужение, пятничное, субботнее и также воскресное, они все очень важные. 아까도 내가 우리 구역장들 아침에도 얘기했는데 언제부턴가 이 토요일 핵심이 막 죽어가요. 이게 문제입니다. 이거 심각하게. И я утром разговаривала с лидерами команды, что по субботам, когда люди не приходят на обучение, это проблема большая. 우리 여전도회가요. 마르다처럼 무슨 일을 많이 하는 게 중요한 게 아니고 마리아처럼 말씀 집중하는데 모델이 돼야 돼요. И наша женская команда не должна быть как не то чтобы как бы стараться что-то делать, а нужно так, чтобы помогать, чтобы люди находились внутри богослужения. 여러분 정확한 말씀 가지고 하나님께 헌신하고 봉사하는 거하고 말씀이 잘 정확하지 않고 그냥 무조건 봉사 헌신하는 거 이건 큰 차이 나는 거거든요. И в женской команде у вас большая разница, если вы будете, имея Божье Слово, работать, а не то, что без него. 첫째 잘못하면 일 중심이 되면 큰일 나요. И нельзя будет, если вы подумаете, что это ваша работа. 그 일이라는 게 얼마나 사람이 매력적이냐면 일할 때는 그 일 자체의 성취감과 만족감이 있기 때문에 분별력이 잘 안 생겨요. И человек потом будет переставать различать. 그래서 일 때문에 시험 들을 때는요, 자기는 지금 왜 시험 드는지도 몰라. 그냥 억울하다고 생각해. 일이 이제 나는 일을 잘하려고 했는데 일에 뭐 막힌다든가 안 도와준다든가 이렇게 되면 이제 거기서 시험 드는데 그건 사실은 굉장히 좀 착각한 일은 대충 해도 돼요. И вот эту работу, которую вы выполняете в церкви, вы можете не так уж прям сильно стараться. 말씀을 놓치지 않아야 되거든요. Вы потому что не должны упускать слово. 그러니까 아주 안 중요한 거를 중요한 것과 맞바꿔 버리면 안 돼요. И нельзя неважное думать так, как будто это важное. 그러니까 특히 우리 여전도에는 교회에서 봉사하는 부분이잖아요. 그러니까 봉사하지 말라 이 말은 아닙니다. 하되 중심이 뭐냐 이걸 명확히 하지 않으면 안 돼요. И наша женская команда в церкви, конечно, это хорошо, то, что вы волонтерствуете в церкви, но вы не должны думать, что это является вашей основной работой. 가끔 그거 있잖아요. 우리 그 대학부
우리 그 대학 청년부가 예배 이럴 때는 잘 안 나오는데 놀러 간다 하면 왕 잘 나오잖아요. И вы же знаете, наша молодежь на богослужение не ходит, но как идут куда-то гулять, все собираются. 그 나쁜 건 아니지만요. 그런 식으로만 움직이면 나중에 그렇게 움직인 사람들이 신앙 유지하는 경우는 거의 없어요. Это, конечно, неплохо, но попозже не будет ни одного человека, который будет вести верующую жизнь. 그래가지고 그 크리스마스 신앙인들 있잖아요. 성탄절만 나오는 신앙인들. И это просто станет как Рождеством. 그 나중에 보면 거의 신앙생활 안 돼요. А попозже этот человек после этого праздника не будет ходить в церковь. 잘못하면 우리 중직자분들도 그럴 수 있습니다. И наши лидеры просветверующих, если неправильно сделать, могут также стать. 예배 때는 잘 안 나오는데 김장 담을 때 다 나오고 막 이러면 이게 주객이 이게 바뀐 거예요. 주와 부가 바뀐 거예요. И нельзя, чтобы когда во время богослужения вы не ходите, а во время того, когда вы что-то делаете, готовить, вы собираетесь. 저는 바라기는 예배 때는 다 나오고 김장할 땐 좀 빠지고 그래도 돼요. И я желаю, чтобы все люди выходили на богослужение, но если когда делаете какие-то заготовки, вы можете не все приходить. 뭐가 더 중요하냐를 놓치지 말아라. Нужно, чтобы не упустили, знали, что такое важно. 여러분은 이 시대의 망대입니다. И вы являетесь башней в эту эпоху. 김장을 잘 담아서 사단을 막을 수 있는 건 아니에요. И через заготовку кимчи вы не остановите 말씀을 сатану. 명확히 붙잡아야 사단을 막는 거지. Вы сможете остановить сатану только тогда, когда ухватитесь конкретно за слово. 그러니까 이런 부분을 우리는 못하면 착각하는 새가 있다는 거예요. И бывает так, что мы можем заблуждаться так. 그러면서 위아래 예배 주변 사람들의 상황을 잘 보셔야 돼요. И нам необходимо видеть хорошо ситуацию людей, которые находятся рядом, сверху и внизу. 그냥 나하고 친하다고 해서 친한 게 아니고요. 무엇으로 우리는 소통되고 있는가를 잘 보셔야 돼요. И нужно хорошо видеть не потому, что мы хорошо ладим, а нужно знать, из-за чего же у нас есть взаимопонимание. 제가 그러잖아요. 전에 그런 얘기 들었죠. 삼오늘을 포럼하지 않는 것은 어둠을 심는 거다. Я говорю, что если у вас не будет форума на 3 сегодня, то вы будете пускать корни тьмы. 여러분 성도끼리 만나면요. 다른 얘기를 일치하지 마시고 오직 삼오늘 포럼만 하세요. И когда вы встречаетесь между собой, не говорите о что-то другом, говорите о 3 сегодня, о форуме. 그게 다른 거 가지고 소통이 잘 된다고 하는 게 그게 속는 겁니다. А то, что вы другими вещами, другими словами взаимопонимания находитесь, это все обман. 그게요. 어쩌면 상황을 잘 봐야 돼요. 아, 이분은 말씀보다는 이런 데 관심이 있구나. 그럼 그게 이분 내 기도해 드려야 할 부분에 이렇게 보셔야 됩니다. Нужно хорошо видеть ситуацию. 뭐로 소통이 돼야 되냐? 말씀으로 소통이 돼야 돼요. Нужно, чтобы через слово у вас было взаимопонимание. 말씀, 기도, 전도로 소통이 돼야 돼요. Через слово, молитву и проповедование. 그러면 다른 건 얘기하지 말란 말입니까? 그러죠? Но разве это говорит о том, что вы не должны теперь говорить о чем-то другом? 그건 얘기 안 해도요. 정말 주께서 하십니다. И это не так, потому что сам Господь будет действовать. 우리가 알고 있는 알량한 무슨 교육 방법 가지고 아이들 얘기하고 그거 도움 하나도 안 돼요. И нельзя нам, как детей, обучать. 지금까지 해봤잖아요. 안 된다는 거. Вы же уже делали и пробовали, и знаете, что не получается. 무조건 말씀의 흐름 속에 있게 하라. И нужно так, чтобы наши дети находились внутри течения Божьего Слова. 그거 가지고 포럼하는 겁니다. И имея это, вы должны проводить форум с ними. 그게 위아래 옆이에요. И это и есть вверх-вниз. 여러분 목회자와의 관계도요. 같이 친해야 돼서 밥 먹고 이래서 친해지다. 그건 아무 의미가 없어요. Отношения с пастором тоже хорошо не потому, что вы кушаете вместе или там общаетесь. 제가 아는 어느 목사님이 그러더라고요. 장로님들하고 막 목욕도 다녀야 되고 막 그런데 그래 친해야 되는데 나는 그건 아닌 것 같아요. Какой-то пастор говорит, нужно с пресвитерами ходить в баню и париться, но я не считаю это так. 아니 그게 나쁘다는 얘기가 아니라 그거로 소통된다고 하는 것은 내가 볼 때 진짜 중요한 건 놓친 거예요. Конечно, это неплохо, но нельзя только имея это, иметь взаимоотношения и понимание. 말씀과 사명으로 소통되면 돼요. Нужно иметь взаимопонимание и общение через Божье Слово. 저는 우리 장로님들하고 아무도 목욕 안 해봤지만 정말 소통 잘 되고 있어요. Я, конечно, с вашими пресвитерами ни разу не побывал в бане, но я с ними хорошо общаюсь. 말씀과 기도와 전도로 소통되면 돼요. Нужно, чтобы через слово мы могли быть взаимообщением. 우리 여전도에도 그거로 소통돼야 돼요. И наша женская команда тоже должны иметь такое 그죠? общение. 그래서 이렇게 딱 우리 임원들이 모이면 제일 먼저 기도부터 하는 거예요. И когда вы собираетесь, вы должны начинать молиться, 오늘 또 모여서 성령 인도받게 하옵소서. чтобы преисполниться Святым Духом сегодня. 우리가 의논하는 것이 하나님의 뜻에 부합하게 하옵소서. Чтобы то, что мы обсуждаем, что совпало с Божьим желанием. 기도부터 해야 돼요. И нужно начинать с молитвы. 회의부터 하는 게 아니라 기도부터 하는 거예요. Не с собрания, а с молитвы.
그 회의부터 하면요 서로 의견이 자꾸 안 맞아가지고 더 문제가 돼요. А если вы будете только говорить на собрании о своем, то вы только будете спорить между собой. 기도하면 벌써 생각이 바뀌어요. А когда вы будете молиться, ваши мысли будут меняться. 막 내가 주장을 했던 게 이게 필요 없는 거구나. 주장하지 말자. 이렇게 되는 거거든요. И вы будете понимать, что теперь не нужно ставить вперед свое что-то. 근데 기도 안 하면 자꾸 의견을 내세우게 돼. 내 생각이 이렇고 뭐 누군 어떻다다. 그러면 이제 이게 원리스가 안 돼요. А если вы начнете все без молитвы, то вы будете говорить и спорить только о своем, и у вас разногласия произойдут. 예, 저도 이제 그 노예 임원들을 이끌고 또 노예 이렇게 하다 보니까 요즘 계속 생각하고 있습니다. 가장 먼저 모여서 기도부터 시작해야 되겠구나 이런 거죠. И я тоже думаю о том, что когда мы с пасторами собираемся, нужно начинать всегда с молитвы. 안 그러면 자기 생각을 내놓으면 원리스 안 되거든요. Потому что без этого, если мы будем говорить только о своих мыслях, то мы не сможем стать в единстве. 하나님의 뜻을 찾아야 돼요. И нужно выявить Божий замысел. 그 속에 있어야 됩니다. И нужно находиться в этом. 자, 그러면 그렇게 해서 우리가 뭐 하자는 거냐? И что нам нужно делать? 일어나 빛을 발하는 겁니다. Говорится, восстань, свети. 복음을 증거하기 위해서 그렇게 하는 거예요. Нужно это делать ради того, чтобы проповедовать об 저는 우리 Евангелии. 여전도회가 완전히 원팀의 응답을 받을 수 있기를 바랍니다. И наша женская команда желает, чтобы вы получили ответ единства. 그래서 뭐냐? 복음 전도 선교하자고 할 때는 마음이 하나로 팍 뭉쳐야 돼요. И что вы должны делать, когда происходит миссионерство и проповедование, вы должны всегда в единстве соглашаться. 그게 빛을 비치는 사람의 자세잖아요. И это и есть позиция человека, который светит. 그 외에 다른 것은 사실 어둠을 심는 겁니다. А все остальное другое, это все только к чему приносит. 그래서 그때 창조의 빛이 나타나기 시작하고요. И тогда будет появляться истина исцеления. 빛으로 오신 그리스도가 나타나기 시작합니다. И также начинает проявляться Христос, который пришел нам светом. 이것을 전하도록 주님은 우리를 부르신 거죠. И ради этого Бог нас призвал. 그래서 어디를 비치자는 말이냐? И поэтому, говорит, куда нужно светить? 우리가 비칠 현장이 있을 거 У 아닙니까? нас есть место действия, куда мы должны светить. 무너진 곳을 비추자. Нужно светить в то место, которое 어디가 разрушено. 무너진 것이죠? А где разрушенное место? 복음이 안 들어간 곳은 다 무너진 곳이에요. Все места, в которых нет Евангелия, все они разрушенные. 아무리 성공하고 아무리 똑똑하고 아무리 잘나서도 복음이 안 들어간 곳은 다 무너진 곳이에요. Насколько бы они не добились успеха, насколько они не были бы умны, они разрушенные места. 요셉이 보디발 집에 갔는데 어땠어요? 보디발 집이 다 무너져 있었어요. И Иосиф пошел в дом Потифара. Какой у него был дом? Все разрушено было. 그렇죠? 요셉이 바로왕 궁궐에 갔는데 왕이 다 무너져 있었어요. Также Иосиф попал во дворец к фараону. Дворец тоже был разрушен. 복음이 들어가지 않으면 그 현장은 다 무너져 있는 곳입니다. Потому что без Евангелия все места действия, они разрушенные. 그걸 언제 알 수 있죠? 분명히 사람들은 거기서 시달리고 있다니까요. Как это можем узнать? То, что люди на этих местах, они колебаются. 복음이 없으면요, 분명히 조그만 문제 하나 터져도 완전히 거기에 완전 사람들이 무너져 버려요. И если нет Евангелия, то когда приходят проблемы, человек начинает впадать в это. 여러분이 착각하지 마셔야 돼요. И вы не должны неправильно понять, 그분들 복음 몰라도 잘 지내던데요. 그건 지금의 모습이죠. что пасторы, они же также без Евангелия хорошо живут, но это сейчас. 그 성경에 나오잖아요. 모래 위에 지은 집이 어떻게 된다고요? В Библии же говорится, дом, который построен на песке, что с ним 아니, происходит? 모래 위에 지은 집은요, 지었을 때는 그럴듯해 보이는 거예요. Дом на песке, который построен, вроде бы снаружи, вначале он очень хороший. 바람이 불고 비가 오기 시작하면 그때부터는 이제 흔들흔들하는 거예요. Но когда будет идти дождь и ветер, то с того момента этот дом разрушится. 지금 큰 사건 안 일어났을 때는 그럴듯하고 멀쩡해 보이죠. Когда сейчас нету какого-то большого события, ситуации, вроде бы сейчас все хорошо. 거기에 조금만 문제가 한번 닥치기 시작하면요, 복음이 없는 현장은 바로 무너지게 돼 있어요. Но если будут немножко приходить проблемы, то места действия, где нет Евангелия, они сразу разрушатся. 지금 237 5천 종족 바라보세요. 거기 복음이 있나 없잖아요. 그래서 지금 저렇게 난리치는 거예요. И посмотрите сейчас на 237 стран, если там Евангелия нету, сейчас же там войны 전 происходят. 러시아 가서 알았어요. 러시아에 한 번도 참다운 복음이 증거된 적이 없다고. В России побывал и узнал о том, что ни разу там не было провозглашено истинное Евангелие. 제가 너무 일방적으로 봤는지는 모르지만 러시아의 박물관 가보고 성당 거기 그 사람들이 정교회 가보니까 야 이건 복음 절대 아니다. 이거 완전 종교구나. 그래서 지금 저렇게 되는 거예요. И в России побывал я в всех этих музеях и даже в храмах и понял, что здесь нет настоящего Евангелия. И получается, сейчас там война. 제가 볼 때로 복음이 있었던 시대가 있었죠. 루터 시대 때 그 잠깐 종교계. 그런데 그 이후엔 전부 다 종교화돼 버렸어요. Конечно, во времена Лютера Евангелие было, но после этого все это стало как-то религией просто. 그래서 지금 유럽이 다 무너지고 있고 미국이 무너지고 있는 겁니다. Поэтому сейчас Европа разрушается и также Америка. 지금 한국 교회는 어떤 것 같아요? А
церквя в Корее как? 여러분 한번 영상으로 가보세요. 요즘 교회들 뭐 하고 있나? Попробуйте посмотреть, что сейчас делают церквя. 메시지 잘 들어보세요. 과연 그리스도 복음을 말하고 있나? Послушайте их проповеди, говорят ли они сейчас об Евангелии о Христе. 훌륭한 분 많고 뛰어난 얘기 많이 하는데 과연 그리스도를 말하고 있나? 잘 들어보세요. Попробуйте хорошо послушать, о чем они говорят. 무너지고 있어요. Они сейчас разрушаются. 이곳에 우리가 복음의 빛을 비춰야 됩니다. И на этих местах мы должны светить светом 우리 Евангелия. 여전도회가 지금 하나님께서 굉장히 중요한 미션을 줬다. 이렇게 받으셔야 돼요. И вы должны подумать так, что в нашей женской команде сейчас Бог дал очень важную миссию. 전 정말 중요한 시대에 중요한 일을 할 분들이 여기에 모인 줄로 믿습니다. И верю, что в важную эпоху здесь собрались важные люди. 그리고 사람들이 거의 다 병들어 있어요. И в основном все люди заболели. 마음과 생각의 병으로 가득 차 있어요. Они сейчас заболели и душевно, и как-то по 그야말로 мысли. 향방 없는 인생을 살고 있는 거예요. Они просто живут без какого-то направления. 어찌 할 바 모르고 있단 말이죠. Получается, люди не знают, что делать. 이곳에 우리가 진정한 치유를 해야 됩니다. И именно на этом месте мы должны исцелять их. 우리 여전도가 할 일이 너무 많아요. И в нашей женской команде у вас очень много работ. 뭐 우리 여전도에서 뭐 이렇게 사람들 방문도 하고 뭐 좀 도와줄 수도 있어요. 그러나 그 목적이 아니에요. 그건 하나의 접근하는 통로일 뿐이지. Конечно, вы можете кому-то помогать, пойти, помочь, но это все только начало. 전 여전도에서요 이런 그 초청 캠프 같은 것도 준비해도 좋다고 봐요. И я думаю, что было бы хорошо, если бы ваша команда подготовила день, чтобы приглашали новых людей. 한번 많이 생각해 보세요. 무엇을 하면 될까? 캠프를 어떻게 준비하면 될까? 생각해 보세요. Задумайтесь о том, что как же можно провести кемп. 의외로 사각지대에 있는 사람들 많거든요. Потому что очень много людей, которые находятся в невидимых местах. 저는 특별히 문화 사역을 통해서 이러한 치유 분야를 이렇게 공략하는 건 대단히 중요하다고 생각합니다. И я поэтому очень считаю важным через культуру также действовать. 이번에 이제 우리 차장 집회를 하는데 이것도 중요한 그 캠프로 정말 인도받았으면 좋겠다 생각이 들어요. И на следующей неделе у нас предстоит вечер прославления. Я желаю, чтобы для вас стало важным кемпом. 우리 이현우 랩런트도 한번 그 재능을 어떻게 하면 이것을 캠프로 할 건가 한번 생각해 보세요. Я желаю, чтобы даже Ремонт Ехионов смог подумать, как он смог использовать свой талант в этом кемпе. 그게 시대의 흐름이기 때문에 그게 결국은 하나님이 기뻐하시면요 산업과 연결 확대 버려요. Потому что это именно в эту эпоху то, что радует Бога, и это можно соединить с бизнесом. 제가 전에 메시지 이렇게 하면서 같이 얘기했었죠. 선교 음악 한번 해봐라 이런 얘기했어요. И ранее, когда давал ему проповедь, послание, я говорю, что ты должен подготовить именно музыку миссионерства. 요즘은요 그림 하나로 그래도 다 힐링이라는 주제를 가지고 해요. И в основном в последнее время все музыканты сейчас занимаются такой музыкой с темой, как просто... 그러니까 요즘은 치유라는 것을 다 달고 한다니까 뭐든지 치유예요, 다든지 하여튼. И все исцеление. 뭐 음악도 치유, 놀이도 치유, 뭐 그림도 치유, 뭐 다 치유더라고요 이제는요. И в последнее время смотрю, что через музыку, что через картины, через что-либо, все они, у них ихняя тема это исцеление. 자, 그건 일종의 시대의 흐름이라는 거예요. И это получается течение этой эпохи сейчас. 사람들이 지금 어디 갈 마음 둘 곳이 없다는 얘기예요. Потому что сейчас у многих людей они не знают, куда идти. 나는 이 음악이 정말 기가 막힌 거예요. 음악은요 희한하게 별것도 한 것도 아닌데 음악 듣다가 울고 막 그러잖아요, 사람들. И вроде бы музыка ничего подобного, но когда человек слушает музыку, он может даже заплакать. 막 흥분됐다가도 음악 들으면 차분해지고 그러잖아요. Бывает, что через музыку человек начинает успокаиваться также. 차분했다가 음악 들으면 또 흥분되기도 하고. Бывает, что через музыку он начинает веселиться. 그걸 잘 우리가 좀 인도받으면 좋겠습니다. И было бы хорошо, если бы мы получили руководство. 우리 여전도회가 그런 부분들을 같이 기도하면서 연합해도 좋죠. И было бы хорошо, если бы наша женская команда смогли это подготовить. 자, 그러면서 미래가 있는 곳입니다. И после этого, получается, будущее есть. 우리 후대들을 어떻게 세울 것인가? И как мы поставим наших детей? 저는 우리 우크라이나 랩런트들 지금 많이 와 있잖아요. И сейчас много детей из Украины находятся с нами. 정말 이 보물 같은 아이들이에요. Они просто люди, подобные как драгоценному камню. 저 아이들 하나하나가 지금 저희들 지금요 좀 있으면 한국말 정말 여러분보다 잘할 겁니다 이제. И спустя время они будут уже лучше говорить на корейском, чем вы сейчас говорите. 아이들은요 이 어릴 때 오면 언어 빨리 배우거든요. Потому что дети в раннем возрасте, если выучат язык, они очень 그러면서 хорошо будут 저 говорить. 아이들에게 그 우크라이나 언어 또 그 러시아 언어도 잊지 않도록 가르쳐야 돼요. И нужно сделать так, чтобы они учили корейский, также не забывали свой родной украинский язык. 그게 바로 그들에게 준 하나님의
특별한 은사기 때문에 그래요. Потому что это станет очень драгоценным подарком от Бога для них. 그들이 앞으로 다민족 시대에 굉장히 중요한 일을 할 거라는 걸 여러분이 아셔야 돼요. И вы должны знать, что впредь они будут делать важные дела в эту эпоху иностранцев. 그래서 내가 어떤 언어를 하나 더 알고 있다, 이건 굉장한 무기예요. И это очень, очень крепкое оружие, когда человек знает один язык. 이거를 하나님께서 미래를 위해서 준비시키고 있다라고 보셔야 돼요. Вы можете знать так, что Бог сейчас их готовит к будущему. 우리 그 천연주 랩런트도 지금 중국말 잘하는 거를 그거 잊지 말아야 돼요. И даже Ремнет Чон Юнджу, вы тоже не должны забывать о том, что вы очень хорошо говорите на китайском. 그것도 안 하면 또 자꾸 잊어버리니까 준비하세요. И всегда вы должны учить, подготавливать, потому что если вы не будете репетировать, вы забудете. 훈련을 딱 말씀 훈련 딱 받으면서 나중에 나 통역을 해야 되겠다 이런 생각을 하고 준비해야 됩니다. И вы должны подготовиться так, чтобы впредь вы смогли также переводить. 자, 우리 후대들을 우리가 어떻게 하면 이 시대를 향하여 정말 영적 서밋으로 나가게 할 것인가? 지금부터 마음 담고 여러분들이 그림을 그려줘야 돼요. И начиная сейчас, в вашей голове вы должны рисовать картину, как впредь вы будете ставить духовными саммитами ремнетов. 자, 이걸 여전도회가 이런 언약을 붙잡고요. 우리가 뭔가를 좀 배경이 되어줄 수 있지 않을까? 이런 생각하고 준비해 보세요. И вот команда, женская команда, вы должны всегда подготовиться к этому. 난 여전도에서 무슨 장학금을 준비할 수도 있다고 좀 봐요. Я думаю, что через вашу команду вы можете давать также стипендии, 조금씩 기금도 모아보고요. немножко собирать финансы там. 우리가 후대를 위해서 할 수 있는 게 있지 않겠냐? 우리는 어머니 같은 마음을 가지고 한번 준비해보자. 뭐 이럴 수도 있는 거 아닙니까? Вы же можете подготовить, имея сердце матери. 그거 하는데 누가 그 뭐라 하겠어요? 그럼 정말 다들 박수치고 또 협력하고 싶어 하겠죠. И вам, наоборот, люди будут аплодировать. Кто вам будет говорить плохо 자, за 말씀을 это? 맺습니다. Дам заключение. 자, 여러분 한 사람이 이 시대의 재앙을 막을 파수망대의 주역이라는 걸 잊지 마시기 Не 바랍니다. забывайте, что вы являетесь героями этой эпохи, являетесь сторожевыми башнями. 이것을 여러분이 24 생각을 한번 해보세요. И попробуйте это 24 часа думать всегда. 많은 응답들이 계속해서 나올 줄 믿습니다. Я верю, что впредь будут всегда новые ответы. 오늘 또 우리 여전도의 모든 임원들 진심으로 감사드리고요. 앞으로 여러분이 협력해서 멋진 우리 여전도회가 큰 응답의 모델이 될 수 있기를 주의 이름으로 축원합니다. Именем Господа желаю благословляю, чтобы впредь вы смогли получать также руководство. 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 감사합니다. Бог, благодарим Тебя. 우리 여전도회 임원들을 축복하여 주옵시고 И благослови всех наших участниц. 우리 예수한교회 모든 여전도회 회원들을 하나님이 동일한 은혜로 축복하여 주옵소서. И Господь, даже одно и то же благословение всей женской команде нашей церкви. 우리 천안 예수한교회의 든든한 배경이 되고 있는 우리 귀한 여전도회를 하나님이 함께하여 주셔서 교회의 큰 그릇을 만드는데 크게 쓰임 받게 하여 주옵소서. И Господь, сделай так, чтобы вся наша женская команда смогла быть использованным в Божьем направлении. 예수 그리스도의 이름으로 Молюсь 기도하옵나이다. именем Иисуса Христа. 아멘. Аминь.